Всем привет! И сегодня мы снова поиграем в Let's Day. Так, ну, планы на сегодня у меня. Я хочу открыть полицейский участок. Тут надо на вышку сходить. О, у меня что-то еще вот тут в сезоне. Календарь. Сейчас, подожди, есть дневный бонус. Вот. Блин, я уже хочу до дробовика дойти. Ладно, что там? Снабжение? Быстрый груз. Лучшие награды. О, фиолетовая карточка. Ну ладно, окей. Так, бункер Альфа потом. Что-то... Смертельная фортуна. Ой, новая коммуна. Или что это, я не знаю. Ну, раньше было такое событие. Так, ладно. Кстати, сейчас я вам расскажу мою печальную историю. Вот вчера, когда я закончил видео и хотел поиграть, я пошел на одну локацию, которую дали, в сезоне ее дают. Она называется вроде арена, да, арена. Я туда взял миниган свой и, с почты взял вот эту одежду. И, короче, я просто, уничтожил босса, но мне не дали никакой награды. И я очень разочарован, потому что теперь у меня только эмочка и глок. Но я могу пойти на ферму, там добуду еще одну эмочку. И в бункер Альфа применю палец, там будет глок. И еще на пути к бункеру Альфа, где использовать карточку, там будет еще зомби лежать с глоком. Так что, все-таки все нормально будет. А пока что мне надо нормально одеться, потому что защита у меня не самая лучшая. Хотя бы вот так. Так. О! Вот это наденем. Так. Так, сейчас мы куда-нибудь пойдем. Так. Я примерно, где-то в середине видео, как я и обещал, потрачу эти 60 крышек. Так, вообще, сейчас я вот это возьму все. Вообще, что там надо заполнить для стола вот этого? Так, нужна изолента. Так, короче, болты, изолента и металлолом. Болты, изолента и металлолом. Металлолом. Это уже не надо. Болты. Так, тут ничего уже нет. Так. Изолента. Может, я где-то пропустил болты? Да нет. Ладно, будем сегодня добывать ресурсы. Я хочу просто это достроить. Так, ладно, с почты я возьму себе какое-нибудь оружие хорошее. Вот, например, револьвер тут у меня. Есть хотя бы ближнебойное. Есть лук, весло, знак дорожный. Это мне надо. Это мне надо. Заполняем. Так, а вообще есть там болты и металлолом? Поищем болты и металлолом. Болты. Так, надо в конец пролистать. Болты и металлолом. Короче, тут ничего нет. Хочу вот это изучить. Хочу посмотреть, что это такое. Это натяжка на лук какая-то. Так, у меня есть топоры, которыми я могу порубить. Но лучше их не тратить. На другое дерево потратить. Я бинты сделаю. Заберу вот это. Подшипник. Подшипники для мотоцикла. Кожа, я смогу что-нибудь из нее сделать. Так, вода.
Ну, воду заберу. И, пожалуй, помоюсь. А то, ну, если на меня плеванут еще раз, то это все габелла. Я, типа, ну, вообще буду вонять. И со спины подойти я не смогу. Тогда мне нужно... Так. Сейчас возьму какое-нибудь оружие. Вот я подумал, и я взял с почты мясницкий нож. А это я вот сюда отложу. Так, у меня где-то еще были вот эти куски вот этого. Короче, ткань. Сделаем бинты. Давай. Все, последний бинт. Ой, 5 бинтов получилось. Так. Эту вот... О, я как раз пить хочу. Эту воду я выпью. И поем сейчас. Ну ладно, еще выпью. Сейчас подшипники положу. И уже скоро пойдем на какую-нибудь локацию. Так. Поесть. Надо поесть. С почты возьму чего-нибудь. Вот это. Так. Все, больше не... Ну, это я возьму в качестве хилки. И еще, например, Нет, какие консервы. В качестве хилки я возьму лучше вот стейки. Аптечки. Но заберу. Конечно, не буду их использовать. Я просто вот сюда положу. Так. Ну, ладно. Сейчас куда-нибудь пойдем. О, сейчас лекаря возьму. То есть, что-нибудь у него. Трава. Так, трава, семечки хочу. Так. Все, вот я уже взял усилитель опыта. Кстати, у меня 28 уровень. На 30 уровне откроется кратер, и там уже можно будет идти... там с друзьями по сети играть. Короче, с игроками по сети. Ну там... Опа, мы сюда пойдем. Блин, тут опасно может. Тут глок я могу найти. Что еще? Карточку Браво. Карточку Альфа. Ну... Не знаю, но точно, что тут есть грибы, шкура лисы, это и руда, это хорошо. Ой-ой-ой, хорошо. Я возьму туда топоры вот эти. Короче, я беру топоры. Один топор взял. Все, идем туда. Там я могу порубить вот этих деревьев, а не сосен. А то сосны, они, ну, обычные. И ну, из них мало чего можно сделать. А вот из этого дерева что-то можно клевое сделать. Но сейчас зайду и покажу, что там есть. Вот я зашел, тут какие-то пацаны. Стоп, если для защиты оружия или... то есть их можно снарядить, типа, да? Как? Помоги вырубить деревья под... Блин, я не успел. Эти сундучки можно открыть? Блин, тут не... Что ты пишешь? Так, да блин. Окей. Так, ну давайте я вас чем-нибудь... Ой, кто это? Надеюсь, это не рейдер? Бегун, окей, тут зомби. Может быть, тут и рейдеры есть. Чем заплатить? Окей, сейчас снарядим вас. Так. Ну, давай вот это им дам. И... Ну, давай... Ну, не знаю, весло. Так. Ну, хотя бы одежда у меня есть или хилка. Так, пусть они будут хилиться у меня... Чем они будут хилиться? Давайте мясом. Так. Давай я тебя снаряжу. Это некуда? Не, можно. Это я сам схаваю. Так, держи тебе
ну, не знаю. Вот это? А, нет, сюда топор можно положить. Ну, давай я тебе топор положу. Конечно, у меня их мало, ладно. Давай. Держи топор. Так, это Том. У нас есть чем заплатить. Да, я понял. А, это что ли в этом сундуке? Окей. Так. Помоги вырубить. Короче, начну рубить. Я не знаю, чего они хотят от меня. У нас есть чем заплатить, я понял. О, вот какое бревно. Ну, скажи что-нибудь. И вырубить деревья под лагерем, окей. А! Чел побежал типа рубить. Круто. Давай, только сначала надо зомбаков убить. Вот это дерево мое. И это я заберу, вот это дерево. Потому что я ему дал такой топор, которым можно... Ой, тихо там Ой, токсичный толстяк. Тут какой, обычный, окей. Ну, как-нибудь. Чел, я тебе... Сейчас, подожди. На! Я тебе помогу. На. А, и он ему... О, что это? Ромео? Это я не видел такого бункера. Тихо, тихо, тихо. Ну, чел, помоги хотя бы. Что? Да, блин, он на меня заагрился. Help me! Окей. Я так сдохну. Бинт, быстрей. Надо толстить. Да откуда? Бегун, давай. Тихо, только не... Нет! Тут везде зомби. Чел, помоги! Спасибо. На! Давай, толстяка убивай. Спасибо. О, я могу бинт сделать. Ой, все. Бункер Браво. Да ты... О, тут грибы. Он новый уровень, ура. Так, чтобы... Вот это. Грибы. Что тут? А, сигареты. Я не курю. И с ними еще... Да... Ой, тихо, только не плюся, ПЖ. Да... Тихо. Блин, токсичность задолбал уже. Где? О, еще грибы. Надо смотреть на землю. Тут есть грибы. У меня дома есть грибы. Ой, еще грибы. Тед! Ой, спасибо, что ты не на меня хотя бы заагрился. Нет. Окей. Все, спасибо. Тут еще грибы. Ты откуда, чел? В смысле его убили? Нет. А, блин, он весь мой топор почти подрезал. Да откуда вы бежите? Бункер Альфа. Господи, я тут уже 3 карточки. О, телефон можно разобрать. Ну, клюшку я хотя бы заберу. Блин, нет, он сдох. Тут куча толстяков. Да нет! На! Блин. Давай. Так. Выбираем их. Ой, бешеный волк.
Ой, нет, он по 5 хп снимает, это очень много. А, ой, я хотел съесть. Блин, у меня мало. Что? Тихо. Нет! У меня мало хп. Бинт. На. Короче, я валю. Тихо. Ну, сейчас я вернусь и начнем снова. Все, вот я уже снарядился и захожу обратно. Надеюсь, они снова не прибегут на меня, потому что, ну, типа у них по 300 хп. А у меня, ну, типа, мало оружия и слабого. Окей. Прибежали все-таки. Нас есть чем заплатить долг. Тихо. Есть! Все, 30 уровень. На. Да ты откуда? Ну для чего ты прибежал? Нет. Короче, я сейчас наряжусь и снова приду. Смотрите, тут я, короче, получил новый уровень. И тут, блин, взломщик. Блин, как повезло, теперь я могу взламывать некоторые некоторые, ну, ящики, которые закрыты. Так, блин, у меня нет брони. Ладно, сейчас зайдем обратно. Кстати, мне уже дали кратер, где можно играть по сети. И как раз на этот 30 уровень мне еще дали взломчик. Блин, как мне повезло. О, вот мы уже загрузились почти вроде. А, ну да. А, что? На! О, ну я их добью. У нас есть чем заплатить, да, я понял. Так. Веревки. Хилимся. Окей, вырубить. Короче, надо вырубить им. Окей. На! Не, сначала лучше толстяка завалим. Потому что он напастник. Кажется, это так... А, не, это обычный толстяк. Повезло. Блин, тут... Пройти бы... На! Тихо, хилимся. На. Тихо. Главное не сдохнуть. Фух. Блин, вот бешеный волк вот прибежал прям вот вообще. Зачем ты прибежал? Ты вообще не нужен мне был. Ну, остался последний хил. Но у меня есть еще там на почте. Сейчас я сразу захилюсь. То есть возьму хил. Вот, например, 3 консервы. Блин, у меня только курточка осталась. Давай, бегуна надо завалить. На! Вот надо локацию... Вот я думаю, сейчас кто-то прибежит. Надо локацию быстро зачистить и вырубить деревья. А, не, веревки мы собираем. А, это... О, грибочек. Это мой напарник убил этого толстяка, получается. Вот почему он умер. И у него хилка кончилась. Вот это мое мясо. А, еще удар. Еще гриб. А, у меня скоро 30-й уровень. Ой, 31-й. 31 уровень, ура. О, вот это. Мне трава не нужна, если что. Если вы не знали.
Так, траву мы удалим. Не, ну вроде тут больше... Ой, вроде тут больше никого не осталось. Ну, наверное, еще 10 минут буду записывать видео. Так, блин, надо... Мы все тут вообще вырубили? Посмотрим. Ходим. А, не, я не все вырубил еще. Так. Вот еще. О, тут два вот этих дуба. Только они почему-то типа, ну, осенние. Обычное бревно. Окей, бревно. Кстати, зато у меня будет дерево зато. Зато они еще меня наградят чем-то. О, там грибы я вижу. Еще грибы я вижу. Вот грибы раз. И вот грибы два. Может еще тут где-то. Ладно, ничего тут нет. Тут еще надо порубить. Инструмент сломался. А какой? А, блин, у меня только сломанный остался. Ну, ничего. Инструмент сломался. Окей, у меня есть камни. Тут... А, нет, там есть камни, вон. 3 камня хотя бы. Все, теперь я делаю себе... А, еще я могу бинты посоздавать. И делаю топор. Вот, все. Бинты и топор, вот. Все. Хорошо. Только таким топором дуб уже нельзя рубить. Так, еще раз смотрим. Все вырубили. Теперь идем в середину. А, вот труп моего напарника. Ну, тут бы... Не, рюкзачок не буду забирать. У меня есть дома один. Ну... А, во, еще гриб. И еще гриб. Ну все деревья вырубили. Ну... О! Забирай награду. Вау! А, блин, у меня нет места. Съедим вот это. И вот катану заберем обязательно. Вот это алкоголь, вот этот. Вот это... Ой, нет, дерево мне надо. Вот это... Уголь. Так, чтобы мне убрать. Не, ну телефон, конечно, я смогу разбирать. Мне не нужна вот эта карточка. Гвозди обязательно. Их ну, редко где найдешь. Ну, еще найду карточку где-нибудь. Ну и все. Все, спасибо. Не зря я сюда пошел. Блин, я тут уже 24 минуты. Ладно, сейчас куда-нибудь пойдем еще. Но сейчас отнесу лут домой и куда-нибудь еще пойдем напоследок. Ну вот я уже сюда бегу. Я, наверное, вот сюда пойду. Я хочу полицейский участок открыть. Потому что, ну, типа... Так, а каменные горы... Ой, это сюда идти. Но я хочу открыть полицейский участок. Вот сюда мне надо пойти. Вот тут эпическое, самое сложное, то, что можно найти, это... Тут разве С4 можно найти? Дробаш. Кстати, мой брат, когда открывал взломщиком всякие сундуки, то он находил 2 раза дробаш. Даже в одной сумке дробаш находил. Глок тут можно найти. Бинты. Ладно. Сейчас выложу вещи и, наверное, ну, сюда пойдем.
Или в каменные горы, не знаю. Не, ну в следующей серии сюда пойдем, а сейчас... Не, сейчас лучше сюда, в каменные горы в следующей серии. Так, ну, блин, там вроде болты нужны, чтобы починить. Блин, у меня нет этого. Мне нужно болты найти. Ну, сейчас уже заходит 25 градусов у меня, 15:00. О, оленей, которых я специально не убивал. Кстати, сколько там до нога? О, скоро военный ящик и вообще вот этот набор. Если я выбью миниган или гранатомет, или нагрудник вот этот, или что-нибудь из этого, или вот гранатомет или миниган, или какая-нибудь там штаны, или вот этот нагрудник, я очень обрадуюсь. Вот я очень обрадуюсь, если выпадет миниган. Ладно. А зачем я смотрю сюда? Ладно, пора уже что-нибудь складывать. А, я еще должен 60 крышек свои потратить. Ну, в следующей серии я тоже потрачу 60 крышек. А пока что... Так. Блин, одежды у меня не осталось. А нет, есть одежда. Так, ну, катану сюда надо положить. Вот это и... А где у меня грибы были? Я не помню, у меня где-то 5 грибов было. Где грибы были? Стоп, а реально где они? Может, я тут просмотрел где-то. А, да, я просмотрел. Вот сюда. Теперь у меня 15 грибов. Так, ну это все можно сюда сложить. Нет, я, пожалуй, сделаю вот так, наверное. И сделаю вот так. А это... А, да блин, места не хватает. Блин, мне еще в бункер Альфа бы сходить. Ну, вот это мне не нужно. Ну что? Ну, наверное, я уже закончу видео. В следующей серии, наверное, ну да, я пойду куда-нибудь еще. Ладно, всем пока, до новых встреч.